И чего мы сюда прилетели? Я хотела на море. Но это же лучше, Нюша. Это Санкт-Петербург, город романтики и поэзии. И тут тоже есть море. Над омраченным Петроградом дышал ноябрь осенним хладом, плеская шумную волной в края своей ограды. Выключи уже эту нудятину! Ни за что! Я послал туда свои стихи. Они в любой момент могут прозвучать в эфире. Ой... Поэтические веяния прощаются с вами. Далее в нашей программе «Музыкальная гостиная». Смотри, красавица, узри ты в Петербурге изнутри. Ты что, посадил шаролёд на крышу? А как еще оценить высотность этого города? Видишь, она ровная. Долгие годы в Петербурге существовал запрет на строительство зданий выше Зимнего дворца. Гранитные набережные – визитная карточка Санкт-Петербурга. Общая протяженность более 140 километров. А чего так холодно-то? Лето же! Знаменитый петербургский климат. Город пышный, город бедный. Дух неволи, стройный вид. Свод небес зелено-бледный. Скука, холод и гранит. Ну все, веди меня на море, или мы уезжаем. А как же неповторимый архитектурный ансамбль Санкт-Петербурга? Да что ты пристал ко мне со своим Петербургом? Чего в нем особенного? Как чего? Санкт-Петербург – город молодой, ему слегка за 300. За это время он успел побывать Петроградом и Ленинградом, столицей Российской империи и колыбелью революции. Отсюда был дан первый в мире радиосигнал. Здесь загорелся первый в мире электрический фонарь. Основатель города Петр I задумывал его как северную Венецию с каналами вместо улиц. После канала были засыпаны, но и сегодня Санкт-Петербург стоит на 33 островах, которые соединяют 342 моста. Сегодня это современный город и музей под открытым небом. Это что, море? Серое? Красиво! Настоящий петербуржец различает 120 оттенков серого. Ну все, с меня хватит! Нюша, подожди! Съездила на море, замерзла, устала, ни разу не искупалась. Прекрати уже крутить эту нудятину! Ой, оно сломалось! Вот и хорошо. Там же стихи радиослушателей. А вдруг прочтут и мои? Надо срочно вернуться домой. Так поехали! Чего сидим? Что же делать? Что? Поедем, как все нормальные люди. А почему так светло, Бараш? Ночь же. Это белые ночи. Ой, небоскреб. Посреди дороги? Разводной мост. Все, мы тут погибнем. Да ладно тебе. Здесь красиво. Ночи белые, мосты. Ты знаешь еще стихи о Петербурге? Остались только свои. Почитай, Барашек. О, Петербург, здесь Пушкин жил, и я там был, ходил, бродил. Как прекрасно!